Информационный партнер 05632.com.ua Сайт твоего города. Значит, я э, хочу рассказать, э, с чего все началось. Э, к нам, как общественной организации, участника АТО, обратился военнослужащий, э, который рассказал о том, что... Его, когда он находился со своей знакомой, побили неизвестные. И при этом он говорил, что он военнослужащий э, вооруженных сил Украины, на что они обратили внимание. Поэтому мы собрались, подъехали его сослуживцы, ребята, которые с ним служили, и мы начали выяснять ситуацию. Потому что такой прецедент э, нехороший, когда людей, которые защищают нашу родину, да, и которые говорят об этом, то, что они служащие, их, э, к ним относятся неподобающим образом. Соответственно, мы приехали, нашли этих людей, которые были замешаны в этом конфликте, и выяснили ситуацию. Ну, хорошо, что так получилось, что это был бытовой конфликт, и не было здесь э, того, э, на что мы подумали, о том, что есть какое-то неуважение к людям, которые защищают нашу Родину. Конфликт бытовой, и э, эти люди, этот человек, который был замешан, он извинился публично и еще принесет свои извинения. И мы этот конфликт решили. Но сама тенденция, она очень <coughs> нехорошая, опасная. И я бы хотел, чтобы мы не допускали впредь таких ситуаций, таких случаев, когда действующих служащих ВСУ начинают провоцировать на какие-то драки, либо не обращают внимания, когда они говорят, что они находятся на службе в данный момент. И я понимаю, что и сами служащие не должны допускать этого. Но иногда такие случаи, когда ребята горячатся, тем более люди прослужили уже достаточно долго, и уже воспринимают реальность на мирной жизни немножко по-другому. На это надо делать сноски. И нужно понимать этих ребят. Потому что та ситуация психологическая, она не может так быстро перейти в нормальное русло гражданской жизни. И вот э, я бы хотел э, сказать также всем нашим э, жителям Павлограда, что э, делайте, пожалуйста, акцент на то, что ребята служат, ребята э, находятся в эмоциональной нагрузке. На то, что они когда приходят сюда, они не могут перестроиться. Пожалуйста, относитесь подобающим. И всегда с их стороны тоже будет такое же отношение. Я бы не хотел, чтобы в нашем городе, который славится тем, что больше тысячи человек из города Павлограда служат в добровольских батальонах, в вооруженных силах Украины, в национальной гвардии, в разных подразделениях, на то, что в городе Павлограде очень сильное волонтерское движение. Я бы не хотел, чтобы в нашем городе, который прославился этим, чтобы были вот такие досадные случаи, когда случаются такие недоразумения, и чтобы жители нашего города они делали сноски на это и не допускали таких случаев. Я хочу также передать слово Аркадию Романенко, это сослуживец. Я э, представлюсь, меня зовут Аркадий, позывной «Байкер». Я послужил в одном из батальонов э, больше полтора года, был практически во всех боях. Э, также хочу э, поздравить с праздником. Сегодня у нас праздник, день Объединение всей Украины, мы должны быть единым целым. Выйдя одним из боев, когда мы потеряли там 15-20, более человек, мы теряли в день по 15-20 человек, мы ехали с товарищем, с настоящим фронтовиком, и выезжаем на мирную территорию, смех, радость, выпивка, девчата, пацаны. И знаете, что у нас в душе было в настоящих военных? радость. На сердце у нас было тепло. Мы за это там и стояли. Я вам скажу, мы свои функциональные обязанности выполнили. Насколько это было возможно. Мы остановили агрессора, слава Богу, и он не пошел дальше. Растерянность была очень серьезная, вы знаете. Единение народы, и армия была очень серьезна. Если бы не народ, если бы не волонтеры, ну этот не выстали там. Мы никого ничего не просим. Нам ничего не надо от государства, нам ничего не надо для скажем, от всей этой системы, которая сегодняшний день есть. Да? Единственное, что мы должны не бояться ходить в своем городе, все мы, и люди, и девочки, и мальчики, и волонтеры, и просто, когда бабушка. На сегодняшний день те функциональные обязанности, которые должна была выполнить система, милиция, там, скажем, там, ГСБУ, прокуратура, она сдала. Она сдала Крым, она не выполнила свои функциональных обязанностей. Она сдала Донбасс. Мы свои функциональные обязанности выполнили. Мы требуем власть, систему, сегодня выполнять свои функциональные обязанности. У нас что сегодня? Нету коррупции? У нас что сегодня? Нету преступности? Зачастую, и вы сами знаете, то грабили какого-то фермера, то обчистили какого-то коммерсанта то какого-то селераду там кто-то там приехал, и так далее, и так подобное. Это функциональные обязанности милиции, СБУ, прокуратуры. И мы требуем, чтобы они выполняли функциональные свои обязанности. И не мы должны это делать. Да, мы нашли этих людей, да, мы побеседовали, да, мы поняли друг друга, но это не наша работа. Потому что это уже как бы идет нарушение закона. Мы должны написать заявление, полковник должен быть генералом за это, все, получились и звездочки. А в итоге у нас страдает сегодня кто? Простой народ. У нас сегодня никто не обращает внимания на тех людей, которые дают работу. Никто их не защищает. Мы, у нас четкое понимание, страной должны управлять те люди, которые были готовы умереть за Украину. А сегодня их не докастрировали, не дорегистрировали. И сегодня они опять идут по тем стопам, которые шли до этого, по парадной, так называемые. К сожалению, у нас это происходит. Я хочу, чтобы мы объединились, чтобы мы шли дальше, вперед, в светлое будущее. Да, тяжело, да, грустно, да, мы теряли своих бойцов. Но поверьте мне, только с нашего батальона ушло на небо 300 человек. С бата. 300. Вы поймите правильно, человек, который возвращается, он там был героем. Он там воевал, он там получил ранение. Он приезжает сюда, и ему кто-то начинает оправдывать свою, скажем, э, слабость, да, вот я зачастую слышу такие слова. Вот придут сюда, я возьму руки автомат. А вы дебилы. Что вы там делаете? Война не моя. Да задумайтесь, Павлорад. От нас эта война 100 километров. А вот эти все слова, которые они говорят, это правда не своей трусости. Все лишь нам все. Никого мы не заставляли и не заставляем. Мы пошли туда сами, мы приняли свое решение. И мы не требуем от вас ничего. Мы требуем только того, что у нас должна быть Украина. Наша Украина. Криминогенная ситуация и в стране, и в городе, и в районе она растет. Растет, и причем высокими темпами. И уже видно, что милиция, новосозданная полиция, она не справляется с этой ситуацией. И тут должны вступить в силу и показать свое, значит, свое отношение к этому органы власти, органы местного самоуправления. И мне очень удивительно видеть, вот когда в конце 2016 года на сессии я увидел, что депутаты не поддержали программу помощи полиции. О том, что в районе Павлоградском некоторые территориальные громады не поддерживают значит, сотрудничество с громадскими формованиями. Хотя сейчас уже в Богдановке вот произошел случай, когда сам глава территориальной громады он пострадал из-за бандитизма. Да? При том, что бюджет его громады ну, достаточно большой, даже по меркам нашего города. У них достаточно средств сейчас, чтобы сотрудничать с громадскими формованиями, чтобы помогать полиции и топливом, и другими, согласно закону, вещами. Но, тем не менее, этого не происходит. Тут нужно, чтобы у наших депутатов... У наших городских сельских голов уже пришло понимание, в результате децентрализации вы получили средства, достаточно большие средства. Начинаете тратить эти средства на безопасность ваших людей. Тем более есть люди, есть романские формования, есть общественные организации, которые готовы к этому. Но опять же, это должно идти на законной основе, и люди тоже должны получать вознаграждение за свой труд. Хорошо, когда они есть, готовы, потому что раньше не было желающих. Сейчас мы видим о том, что много ребят вернулись из того, Они имеют опыт определенный, они имеют подготовку, и они готовы участвовать и в патрулировании, и в других мероприятиях по охрану общественного порядка. Мы этот бандитизм мы должны остановить, иначе это, ну, это коснется каждого из нас. Вот в той же сельской громаде, вот видите, голова Сельрады ничего не сделал для того, чтобы как-то эту ситуацию предотвратить, и она коснулась его. То есть наш мир и наша земля очень круглая, иногда так поворачивается, что и не понимаю. Поэтому, чтобы этого не допускать, я бы хотел, чтобы наши депутаты не задумались. И вот я буду инициировать эти программы в нас в городе, помощи полиции и сотрудничество с громадскими формованиями. Я хочу, чтобы вы, как журналисты, меня поддержали, потому что это касается всех нас. И депутаты, которые увидят это интервью, тоже поддержали нас. Иначе мы спустимся в Сомали. И тогда условия жизни будут вообще невыносимые. Ситуация прогрессирует, и я не вижу, чтобы полиция справлялась с этим. Я еще хочу обратиться к тем людям, которые создают рабочие места. Я хочу, чтобы они к нам обращались по поводу того, что сегодня идет их система, силовики их грабят. Мы, к сожалению, сталкивались с тем моментом, когда убирают урожаи, когда ущемляют права мелких предпринимателей, вообще предпринимателей. Государство, чтобы вы понимали, чтобы я и я это понимаю, это положительный баланс торговли. Это тогда, когда у нас много рабочих мест, когда мы продаем где-то за границу и так далее, что-то производим. Сегодня, на следующий день, с любым предпринимателем разговариваешь, они а просто в ужасе от всего, что творится. Мало того, что поборы существуют. Мало того, что идут иеродийские захваты, мало того, что э, возбуждаются еще главные дела, но еще есть такие моменты, когда заказывают жизнь. Поэтому мы тоже стоим на страже, на защите нашего народа. Мы не для того воевали, чтобы кто-то кого-то грабил. И не для того защищали нашу страну. В счастье мы стоим. Подъезжают два милиционера на ЛНР. Пьяные в задницу. Мы милиция ЛНР. Здрасте, вы приехали. Открываем багажник, два коммерса, забитых до смерти. Еле или живые. Выясняем ситуацию. Оказывается, этих два коммерсанта, они их грабанули, везли до нашего блокпоста, чтобы застрелить. Но нажрались пьяные, потому что трезво не могли. Пробиваем эти документы, они а действующие э -э милиция, Действующие. Я звоню Антону Геращенко. Это не наши. А я по базе проверяю их. Эти коммерсанты, слава Украине, героям Слава, оказали им помощь, все разобрались, взяли этих двух милиционеров. Лично отвозил, есть и в Ютубе, и везде, и по громадскому. Я лично сдал их Антону Геращенко. Это они. Это действующие милиционеры, которые были еще в штате нашем украинском и были с удостоверением ЖОНР. И таких масса примеров. Мы посмотри, давайте посмотрим статистику. Каждый день происходит случай. Разбой, нападение, грабежи. Не расследуются. Это мы за своего стали. Да. А за запасного человека? Говорим, да, за всех. Они не расследуются. И поддержки полиции нет, как я говорил. Наркотики в городе торгуются. Иральные автоматы есть. Преступность есть. Грабежи есть. Песок воруют. Металлом у нас вырезают уже все остальное. Ну о чем дальше говорить надо? К нам претензии есть, мы отстояли. Сдыхали, отстояли. Можно четко сформулировать инициативы ваши Мои... в адрес местной власти? Значит, инициативы, как я повторюсь, в адрес жителей города. Пожалуйста, делайте определенные сноски на то, что люди служат, и в таких конфликтных ситуациях не допускайте их развития. Иначе и сами люди будут. Могут отреагировать не совсем адекватно. И последствия могут быть определенные, которые не нужны. И тем более мы, как соратники, коллеги, сослуживцы, мы всегда будем на их стороне. Если уже действительно мы не поймем, что да, человек. И не прав, только это. на их стороне, пожалуйста, всех тех, которые в городе сегодня ущемлены, обращайтесь. Потому что с этим беспределом надо заканчивать. С этим воровством, с, этим, с этой преступностью и так далее и тому подобное. Мы заставим их работать. Это первая, первая часть. Вторая часть, это, как я уже сказал, это обращение и к депутатам, и к э, городским сельским головам. Ребята, начинайте думать о безопасности своих громад. Иначе это обернется очень плачевными последствиями. У вас есть деньги, вы их получили, пожалуйста. Сотрудничайте с громадскими формированиями, помогайте полиции, давайте на топливо, организовывайте патрули, делайте что-то, чтобы эти случаи прекратились, свелись до минимума. Иначе этот шар преступности у нас захлестнет. Если уже на сами сельские головы, которые там хозяева на своих территориях, они страдают уже, попадают в такую ситуацию неприятную, у нас никто не защищен. Если думают депутаты или или работники органов власти, что они не такие защищены. Да нет, они как раз и сейчас и первые, кто может подвергнуться нападению. И сейчас не секрет, когда по электронной декларации появились в сети, да, и уже народ смотрит. И одной из версий, почему депутаты не хотели принимать эти законы, то, что они покажут свои состояния и сразу станут целью бандитов. Ну, в принципе, оно так и происходит, но мы сейчас говорим о местном уровне. Мы... Ребята, начинайте что-то делать, начинайте использовать свои средства не только на какое-то освоение, нужно, но ну, не нужно, не понять. Думайте о народе. Думайте о народе. Вы Шо слуги на... народа. Вы слуги, вы все нанятые нами, вами нанятые. Именно вами. Они за ваши деньги там существуют. Они за ваши деньги там что-то делают, воруют и так далее и тому подобное. Они должны работать на народ. Валера, а ты сказал, что э, некоторые громады вот, территориальные в э, Полоградском районе да, э, против того, чтобы там создавались на базе муниципальной полиции. Можно назвать, кто уже за, с кем разговаривали, и да? ну, вообще в курсе ситуации, и кто против? Ну, конкретно. Вот я так понимаю, что Богданская Богданск пока не хотят создавать муниципальную. Там очень интересная ситуация. Они вели переговоры несколько месяцев, а в результате отказались. И плюс там вербская громада тоже ведет переговоры. Я так понимаю, сейчас такая стадия переговоров, но она настолько затянулась, что уже чуть ли не полгода они переговариваются, а результат, как видим, никакой. И в результате преступность только растет. Вот почему я обращаюсь. Вы, ребята, ли сядьте, договоритесь, что-то делаете. Или тогда вы окажетесь в той ситуации, в которой вот уже оказался один из объявлена Было недавно объявлено было недавно создание вот этой вот как не знаю, как она называется, во главе с Данилюком, угу. организации на уровне области, то ли на уровне Полграда, как вы к этому Я могу прокомментировать следующим образом. Когда мы обратились и уже мы значит, вели переговоры и с бывшим начальником милиции, и с новым начальником милиции, Поворотская самооборона достаточно длительное время участвует и патрулирует город. И, мы, и сейчас мы в выходные дни наши люди выходят вместе с милицией на патрулирование. Но после того, как увидели, что пошел тренд да, на общественной организации, и я так понимаю, кто-то в области решил попробовать возглавить этот процесс. И прислали ну, руководителя, предоставили нам человека, вот сказали, он будет руководить. Но ну, извините меня, ребята, мы живем в нашем городе, да, мы друг друга знаем. И знаем каждый, кто чего стоит. Какую-то определенную историю этого человека мы знаем. Когда кто-то пытается возглавить процесс на уровне области, присылать какого-то человека, ну какая у нас может быть реакция? Ну вы хотите что-то делать, ну станьте рядом и покажите, что вы хотите, что вы можете. Если вы ничего не можете, ну какой, какой вы руководитель? Для Беда для чего и боль есть? в другом. Я был часто в Министерстве обороны и ставил такой, задавал такой вопрос, простой, банальный. Кто-то подсчитывал, сколько с оккупированной территории прошли войну. Я посчитал, вот с нашего бата только 117 человек. Вот они прошли. Кто-то остался дальше служить, кто-то пошел искать квартиру. Он остался без жилья, без сколько места, без ничего. Простой банальный вопрос. Кому он нужен? Никому. Что дальше происходит? Срывы. Кто-то застрелился, кто-то с окна кто-то повесился. А это как раз бы и было бы то, что называется, человека бы мы заняли. Он бы где-то там работал, где-то что-то получал бы, какая-то была колокольчика мест. Мы сегодня никому не нужны. Реально не нужны. Отсюда мы получаем тоже. Когда, э -э, скажем, психологические взрывы, когда... Э -э, страна катится, она реально катится, пока если у нас идет не прогресс, а регресс. Вот. У каждого человека свое я стою, стоит на первом месте. И начинаются все эти финансовые вопросы, все эти скандалы, все эти конфликты. Выход. Ну, выход, что сразу заработал. Что заработали фермера, предприниматели, коммерсанты. Заставить силовые структуры работать выполняя свои функциональные обязанности. Великим бизнесменам, олигархам, чтобы они платили достойную зарплату. И чтобы была индексация этой зарплаты. Поднялся кол здорово. Будьте любезны. Сделайте такую же индексацию. У вас это делается? Нет. Как получал человек в 2000 при курсе 8, так он и сейчас получает. А ведь страна-то продает это все за валюту. Если Алия стоила, допустим, там 100 долларов, но ну, образно говоря, так она и стоит. Металл стоил 100 долларов, так он и стоит. Только зарплату-то людям уменьшают, ссылаясь на курс. Он-то доллары получает. Вот мы должны заставить платить достойную зарплату. Чтобы человек получал достойную, согласно индексации, была индексация каждый месяц, хотя бы раз в квартал. А не вот эти гроши, которые нам выбрасывают мы сейчас на уровне области ведем с общественными организациями, формированиями и партиями переговоры в плане объединения в одну организацию, в которую будут ходить только те люди, которые действительно что-то делают, что-то хотят сделать для своей страны, для людей, которые окружают нас всех. И я думаю, в ближайшем будущем мы еще проведем вот эту пресс-конференцию, когда соберем уже всех представителей, которые дадут согласие, и объявим о создании новой организации, которая будет действительно помогать людям. Организация должна быть вне политики. Потому что на следующий день у нас э, эти комбаты, я их называю, тайси Павалей, Как раньше э, их э, э, помните там. Верховная Рада и певцов разбирали по фракциям. То же самое сейчас эти комбаты разобрали по фракциям. Ты если повали, я говорю, вы ты повали. О чем это если повали? Потому что по фракциям разобрали, вы только там одно. Пока система не сломана, пока это так работает, надо будет перемалывать всех. Поэтому мы как бы говорили, мы пока стоим и будем стоять вне политики. Почему? Потому что на сегодняшний день, кто кто идет в эту политику, он сразу начинает заниматься своими делами. Они все олигархи. Мы должны заставить их работать на нас. Нам ничего не надо. Мы там умирали. Стояли на острие жизни и смерти нам. Не для того, чтобы, допустим, наш народ и наши семьи где-то бедствовали. Чтобы они получали достойную зарплату и нормально работали. мы это, это самооборона. Это Павловградская самооборона, это участники АТО, это ВПК всевозможные, то есть ситуация Сейчас, какая? Мы да, а со всех, со всех, вот армейцы, это милиционеры, бывшие нацгвардейцы, именно милиционеры, те, которые стояли там, добровольские эти батальоны милицейские, которые именно атошники. Это все действительно нормальные, э, те, те атошники, которые были в боях. Не те атошники, которые стояли за 100 километров, получили УБД, а именно те, которые прошли. Прошли Лавайск, Счастье, Рапорты и так далее и тому подобное, которые прошли боевые. Мы всех друг друга знаем. Это очень быстро выясняется, кто где был. Пару звонков и достаточно. Когда Деголь... В Второй мировой когда война закончилась, и французское сопротивление, было очень много э, героев, так называемых. Деголь что сделал? Он посадил четыре человека, которые реально были в боях, в социальных подразделениях. И оно быстро все пробилось. И все это отселось. У нас два дня побывало в АТО, он уже АТОшник. Насколько ты в бою граватки кидаешь? Ну, 25 метров. Что страшнее, танки или рады? Выше грады? Когда эти танки упора стреляют, или когда рады? Выше грады. А в плане рычагов влияния на криминогенную ситуацию, появятся ли новые какие-то, которые принесут успех в плане взаимодействия с властью? Вот, э, мы, смотрите, громадские формования, они по закону имеют право вместе с милицией значит противодействовать криминальной ситуации. Но мы надеемся и в этом плане еще и на сотрудничество с органами местного самоуправления, с органами власти, потому что без них эту ситуацию не разрешить. Есть же законная еще русская. И уже существующие организации тоже по этому принципу существуют. Да, но мы будем их объединять. Это может быть ассоциация, может быть другие формы. Ну, мы сейчас мы еще будем думать как-то оформить. Но сама мысль, понятно, да, что объединить людей, которые действительно активны, которые чего-то стоят и которым болит вот эта душа за то, что сейчас происходит. И вот это объединение, оно, ну, допустим, в плане э, побороть именно именно ситуацию, будет сотрудничать с органами власти. Могут быть другие аспекты, которыми это будет организация заниматься. Это тоже те же сослуживцы, участники АТО, которые уже служили, какая психологическая реабилитация. Опять же, людям надо найти работу. Люди где людям где-то надо жить. Вот, как правило, сказал Аркадий, очень много народу, и у нас в батальоне было там, практически 80% в моем батальоне было, это люди с, с оккупированных территорий. Гуровка, Донецк, Инакиево. Оттуда повыходили, здесь вышли, да, служили в добровольском батальоне. Сейчас отслужили, куда деваться? Возвращаться некуда. А многие были не просто, многие были бизнесменами, там потеряли все, и бизнес, и дома. Возвращаться некуда. Куда сейчас идти? Дома нет. Кто-то пошел сейчас на контракт за ЗСУ. Вот недавно, если вы слышали, хоронили трех морпехов. Это вот один мой сослуживец, который служил со мной в батальоне. Сам донечанин Коля Охрименко. Мы провожали сюда его. Вот тоже такой пример. Вот он пример. Ему уже некуда было деваться после службы в добровольском батальоне. Да, он пошел на контракт с ЗСУ. Он хотел освободить... Свою землю, свою родину. К сожалению, погиб. Ну вот, и эта ситуация сейчас с очень большим количеством людей. Люди не заняты, им нужно дать работу, им нужно дать жилье. И вот на насчет этого тоже наше государство должно думать. В первую очередь оно должно было подумать именно о них, о тех, кто не предал нашу страну, о тех, кто вышел оттуда, у и, нас по... у нас бат... и о тех, кто воюет. У нас батальоне погиб грузин. Mm -hmm. Я его лично за свои деньги отвозил в Грузию, хранил я лично бы выбил в Генштабе боевую награду, это был нонсенс, потому что рождение другой страны. Но тем не менее я боевую народу выбил, и когда я его хоронил, я просто проехал. У них аналогичная ситуация. Там оккупирована территория. Где-то 300 тысяч у них переселенцев. Так я вот скажу, когда я ехал, я был в шоке. Для всех этих переселенцев построили дома. Весь мир построил дома. Им, им где есть жить. И когда я приехал к нам сюда в Украину, я посмотрел в глаза тем крымчанам, луганчанам, дончанам, мне стало стыдно, стыдно, потому что ничему не построили, ничего не дали. Не говорят, там же в фронтовиках, даже тем людям, которые переселились оттуда. То есть государство ничего для этого не делает. А Грузия маленькая страна, и весь мир построил 300 тысяч, вдумайтесь, переселенцев, они построили весь мир построил им дома. А нас вон там сделали на виїзді по вараді. Да? З правої сторони. Контейнери поставили. живите як хотите, варійтесь. Кримінальна ситуація в нашому місті настільки погіршується, що вже ось-ось, коли люди самі візьмуть на себе повноваження влади і самі, самі самоорганізуються, будуть наводити лад. Ще ця ситуація говорить про те, що відсутня та довіра до правоохоронної системи, яка б дозволила людям зробити перший крок, це звернутися до правоохоронців. Ще про що йдеться сьогодні, і те ми, наше формування достатньо довго вже збирає інформацію з приводу того, що Колись давно в Радянському Союзі існував такий, такий термін Афганський, а, афганський синдром. А, можливо, ми зовсім скоро, а якщо вже не зараз, отримаємо трохи більш важчу версію, версію цього, а, так? оскільки там хлопці гинули на чужій території, а тут вони гинуть захищаючи за, рідну землю. І е, позиція держави з приводу соціальної е, адаптації бійців АТО, з приводу надання пільг, ну, не, не в плані заявити, що ми, ми вам дамо, а в плані того, щоб реально зробити, і з приводу біженців, а не ти, ти, тимчасово переміщених осіб, а саме біженців, бо там війна, е, тобто е, ми. Констатуємо і вже достатньо довгий час маємо факти з приводу того, що ситуація в місті, як в цілому в державі, але і в нашому місті погіршується суттєво, і ось ось може виникнути достатньо ну, прогнозоване, але ну таке ж жорстке громадській. рух, где люди сами возьмут на себя повноту власти. А это не очень хорошо.